Здравствуйте всем, дорогие друзья, уважаемые зрители! У нас на днях был сильный-сильный ветер с дождем, можно сказать, буря. Очень сильная была, которая не сносила чуть ли крыши. И вот я решила прогуляться по лесопарковой зоне, по Дубраве. Ну, конечно, где много елок, и сосны иногда встречаются, и разные деревья, дубы еще есть в некоторых местах. Вот, и тут, видимо, уже, видите, пилили, потому что дорогу, в общем-то, загородили эти деревья упавшие. Люди приходили с пилой, пилили в некоторых местах. Если дерево поливать добрыми мыслями и словами, может вырасти очень хорошая книга. Деревьями я всегда восхищалась. Страх, бури, и даже когда, казалось бы, пора уже умирать, они продолжали упорно стоять. Когда мы вдыхаем прямо сейчас то, что выдыхают деревья вокруг нас, и выдыхаем то, что вдыхают эти деревья, это круговорот продолжается бесконечно. Знаете, одна половина вашей дыхательной системы висит там, на дереве. Любая птица может выбрать себе понравившееся ей подходящее дерево, деревце, елку, дуб. Но как же дерево может выбрать птицу? Лес вызывал у меня всегда чувство такое душевного покоя и уюта. В этом чувстве исчезали огорчения, забывалось неприятное что-то. Уничтожая леса, люди подрезают основу своего существования. Леса, так же как озера, моря и реки, лучшее украшение земли. Ее великолепный праздничный наряд. Возле леса жить, голодному не быть. Леса украшают землю, они учат человека понимать прекрасное и внушают ему величавое настроение. Нет ничего лучшего, чем провести лето, осень, зиму, весну, любое время года, дать своей голове отдохнуть. Лес раскрывается только для тех, кто умеет чувствовать к его существам родственное внимание.